Починаємо копи, ну покажи своє обличчя. Та покажи. Переодягаємося. Хто мене знає по цій сумці. підходіть, не стесняйтесь. Старт пацани. Так, добрий ранок. Ми тільки що переодилися. Ми тільки що переодилися і я зайшов перша знахідка Золота Сережка Лазар 585. І владосик щось то дергає, як красиво. Что? Не гони. Ты серьезно? Смотри, Чувак, смотри, какая была... А у меня была чуйка по этому месту? Да, смотри. А, Сейчас да, Ну ты гонишь, серьезно? Смотри, какая. Лайк. Like. <laughs> вот тебе и на. Да. да, жестко, жестко. Да, гляну. Оп, два золота уже. Угу. Я, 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 я воду Они только снимаю. Ну, это не постанова и это не подкидон. Смотрите, он вот только что поднял вот этот персень. Вот. Ну, и, короче, походу столько, еще один. Только не кричи, ты что? И вот, и походу только что, вот еще один, смотри. <laughs> ты что, ну прикольно? Отвечаю, смотри, прикол. <laughs> Бля, я... Мочу, это что, что это запил? что, с одной, это что, с одной руки, короче, походу? Ну да, это. я сейчас этот сниму, подожди. А! Ты понимаешь, что у них надо поверить? <laughs> Прикинь, два перстня. <laughs> Сразу варит, же. Покажи. Прикол, да? Жесть. А ну видиш, може одна это там один мотив, похоже, щось таке. Ну да. З одної руки походу. Ну, Анде да, я там <риво> порасматриваю. <риво> Давай я на сушу винесу десь заховаю, а? Чого ти заховаєш собі? Да я заховаю потім. Ще лайк. Зараз <риво> будем кілограми золота копати. <риво> <риво> Дядя, оце контент поїхав. Тримай. Короче, <риво> народ, тільки що зайшли на пляжі, подивись на ці два золотих перстака. оцей чувак підняв тупо два сигнала золотих. Не гони. Подожди. Два. Два я, сразу. За, за Все, сразу на одну руку можно два перстня. Я, я, поднял золотую сережку, Вин поднял два золотых перстака. Ну ты гонишь, чувак. Лайкосы. Ребята, это не постанова, это лайкосы. А ты что гонишь, они не поверят, чувак. Да, сейчас золотую еще цепь подниму, подожди. Ну что? Ничего, в трясине, короче. В трясине? Да. Что попалось? Свежак или старый? Свежачок, видишь? Или старая, не она старая, да, посинела. Посинела просто... старая. Ага. Прикольно, гайс. А ну, да, подкидон, да, подкидон, а а фиг... подкинул только что. Понял. А какие вес? А ну, Два золотых кольца подкинул сразу же серебряное кольцо. А ну кинь мне на руку, хочу вес почувствовать. Блин, ну, грамм 5. 5, 6, 5, 5 да. да. Все, хорош. Так, like. еще, народ, пытаюсь хотя бы что-то найти, пока находки только у Влада летят. Влад, да, Влад сейчас я поподнимаю Я буду колено бомбить Ну ничего, я так. думаю колено тоже так, даст Оказалось Куби сережка Бижутерия Сразу понятно, что бижутерия Достаем Вот такая вот небольшая Не золото Но сигнал был золотый. Так, народ, меняем Место 200 дислокаций Тут, короче, оказалось выбыто Чисто нам повезло, что мы познакомились эти знахидки Опыт, как говорит Владислав, опыт не пропьешь. Хотя пропить можно все. Все, мы переезжаем. Запаковалась в тачку. Что там любители накопать мелочь. Смотрите, сколько я набомбил мелочи за 5 хвилин. Вот такая килькость. Нормально, пойдет. Литр газика окупился. Вот, пацаны, чтобы вы понимали, мы уже закинчем. Були перед цим ще на одному озері, зараз заїхали на третє, будемо переодіватися. Верх я вже себе зняв. так от впадать дівчик я вже. Коротше, що сказати? Ну можна було краще. Але в принципі результат є. Зараз я буду розпаковувати з хабарницю, покажу, що попав. На сьогодні конець. Їдемо додому ригати. Ні, не будемо. Ось такі окуляри. перспективнее. Я там набрал в монет трошки. И одно, одно серебряная цель сережка Таке. Чинозе. Чинозе. за весь день. Сережка-гвоздик. Такие. Чиназы. Чиназы. Захит солнца. Все, можно хотя до дома. Хотя бы одно серебряное сережка за весь день. И то приятно. Не, ну золотая на початку. И серебряная. Гвоздичек. Вот такая вот мосю-пусечка. Понимаю. Печаточка, сережечка и еще одна печаточка, по серебру у нас мало, три серебра, вот у нас зато, штуки, да, зато золото, жменька, вот так вот, оп, сюда, чиназе, вот так вот. Не, я тебе скажу, что результат непоганый, результат непоганый, вот это колечко в конце выскочило. На одном пляже, где мы, где мы плавали. Короче, тупо, чтобы попасть на пляж, чтобы понимала, надо тут его а плавать. Что с телефоном? Не знаю. Сел? Под заказ кольцо. А? Перстень, обручалка. Что это перстень? Ты считаешь, женский перстень какой-то, да? Ну, это красиво вообще, нереально. А, да, сел. Она на Сережку вначале попалась. Короче, что скажешь? Влад дал три золота сегодня. Да, да. нормально, жестко, жестко. Да, да, да. да. все закат сейчас мы едем на ночной коп с Эквиноксом правильно на системой. системой хука будем с системой хука копать в поле кто не понял тот не понял тот, кто понял тот понял что понял то понял, понял, понял. А, тянь, все, сама все прекрасная концовка едем копать вот такие вот э, в околице такого монастыря монастырь. Привет из Чехии! Мы в Чехии. Он европейское, посе поселение. Дивись, какие тут дома. Да ты что? Короче, на этом поле, говорят, была битва при Наполеоне. Вот мы сейчас там бомбить будем. Ё-моё. Что это такое вообще? Как это называется? Угодья Драфа... графа Дракулы? Ага, сейчас тут и Римская империя по Решил Решили проэкспериментировать, походить с кубами э, и приборами по полю. Э, надеюсь, что будет какой-то результат. Точка ЧК. Полазим сейчас тут, глянем, что тут может быть. Вин э, ни хрена не нашел, не знаю, что он танцует. Нашел два, два железяки. финале. Керамика, Фин... Керамика есть? Да. Ну это хорошо, это хорошо. Вот там. вот Начало русла, и туда типа вода протекала. Короче, попробуем тут полазать. Так, после копа на, на следующий ранок можно и плотненько похавать борщица и с мяском. С мяском. С мяском. И, в принципе, ехать на наступный день рабочий.